Йоу-йоу-йоу, народ, приветик всем. В общем, сегодняшний мой денечек начинается с того, что я попросил охранника, чтобы он меня впустил, чтобы я показал вам ситуацию со скейт-парком. Смотрите, нам, получается, уже сделали верх, сверху положили все и начали делать вот мини-рампу. Мини-рампу полностью застелили старым нашим покрытием. Правда, оно уже в трещинках. Ну, это не к рабочим вопросы, это больше от, как это сказать, от бюджета города, зависит от тех, кто спонсирует это все дело. В общем, спасибо и на том, что хотя бы эти все дырки, они убраны и поменена внизу основа. Потому что, друзья, вы видели, до какой степени вот прогнившие были брусы, которые снизу лежали у нас. Типа, это никуда не годится. Вот недавно нам еще заборчик покрасили полностью, собирали такой козел огромный, да. Он где-то был выше того даже забора. И красили полностью везде забор по периметру скейт-парка. Ну вот, в принципе, все застелили фанерой нашей старой. Под низом лежит новая фанерка. Вот такая вот ДСП. Но даже это покруче, чем ДСП. Она влагостойкая. Так что вот так. А сверху уже вот старенькая фанерка. Ну и то хорошо, что хотя бы она сохранилась. Потому что мне сказали... Один такой лист стоит 3-4 тысячи гривен. Вот такой вот фанеры. Потому что фанера очень качественная и она ничем не пробивается. И вот сверху, кстати, тоже уже застелили. Смотрите. Трубу поставили. Вот здесь трубы не было. Мы когда-то ее сняли, потому что у нас провалилась с того края. Стол провалился с того края мини-рампы. И мы снимали трубу, потому что она просто вот так торчала. И решили занести, чтобы ее просто никто не стырил. В итоге ее уже сейчас выгнули и поставили обратно. Че, пацаны, ждете, пока нам починят скейт-парк? Будем А мне, кстати, вроде бы кто-то сказал, что его уже в августе, в первых числах августа должны доделать. Но мне что-то кажется, что тут работка, ну, чуть-чуть затянется. Смотри, тут реально работы очень много. Типа это, ну это только мини-рампу сейчас будут как доделывать. Еще, смотри, забор красили. А хотя, стопэ, народ, я вам не показал одну интересную штуковинку, которую мне прислали Enjoy by Mix. И она реально очень крутая. Смотрите, мне прислали вот такой вот карабинчик. Ну, помимо этой функции карабина, он еще выполняет функцию спицевого ключа. Так что, друзья, это очень удобная штучка, которую вы можете тоже приобрести в магазине Enjoy by Mix. И реально это очень практично, потому что, смотрите, обычный ключ для спиц может у вас просто потеряться, выпасть при дороге. А этот ключик вы просто можете взять, повесить, допустим, на ключи, и, блин, он вообще у вас никуда не денется, или на штаны, я не знаю. Так что, друзья, это... Ой, еще и стикерочек шел вместе с ним. Вообще круто, короче, друзья. Я доволен. Спасибо Enjoy by Mix за вот такие вот крутые запчасти. Это даже не запчасти, это аксессуар, да, Влад? Типа, крутяк, крутяк, конечно. Давайте его распакуем тогда, а то я стою, болтаю. Точнее, сижу. Кстати, смотрите, еще вот татуировку набил новую. Хочешь, засними, Влад, короче. Покажешь, пока я буду распаковывать. Можешь делать обзор на мою тату. Так что вот так добил, получается, я себе вот такую или луна, или солнце. Тут уже на вашу фантазию, на ваше усмотрение. А это просто какое-то такое пламя, я не знаю, мне захотелось просто такое сделать. Я нарисовал и думаю, все. И вот сверху тоже такие, пару таких языков пламени. Давайте так как-то распакуем. Короче, все, народ. Бац. Смотрите, стикерочек вот шел King by Mix, классно. И вот такой вот карабинчик, смотрите. Кстати, глянцевый, вообще обалденно. Красивый, кстати, очень. Да, и давай посмотрю. Оу, нифига себе. Друзья, такая пружина. Я, наверное, вот, смотрите, показываю вам, она реально очень хорошо. Кстати, возьми ты сам попробуй. Реально, что вот так прицепишь, он у тебя же уже не отцепится, попробуй. Ага. Такая Реально. пружина, прям с сачелком, как пружинки в собачках. Реально. Да, и смотрите, вот ключ для спиц. Давайте сразу проверим. Вот тут для спиц, кстати, тут вроде бы, смотри, Потянуть сколько тут 13, а тут походу 14, да? Да. Или Ну, вроде бы. чуть больше. Вроде бы, да. Так что давайте сразу же подтянем спицы. Но не знаю, спицы от Armor Bikes, они не могут
раскручиваться. А вот твои... Да ладно. Давайте я какую-то любую спицу возьму, проверю, подкручу, короче. Так. А, народ, и вправду крутится, все так как надо, все четненько. А, обалденно. О. Не, четкая штука. А ты точно ты раскрутил? Ой, ну это тест такой. Ты раскрутил, но надо закрутить. Не, реально прикольно, кстати. В общем, спасибо большое Enjoy by Mix, что прислали мне вот такую вот крутую штуковинку. Я давно себе хотел ее, но что-то никак не находил в других магазах. Все. Этот карабинчик, этот ключ для спиц работает, а мы телепортируемся обратно в скейт-парк. Еще они мне тут дали стикерочков. Смотрите, пацаны, у меня есть стикера. И Enjoy by Mix. Enjoy by Mix, да, есть. И King там вроде видел, нет? Что, вы хотите стикеры? Конечно, хотим. Ну, тогда берите стикеры. Блин, мне надо вот так вот. Да, короче, выбирайте, кому какой стикер. О, привет, Влад. А, да, бери. Кто какой хочет. Ой, блин, давайте я карабину так зажму. Кто какой хочет, смотрите. О, давай А вот можно этот, мне чёрный? Этот стикерок, о, раздает. Это, а? Стикер. Это? Да. Хорошо, О, не, вот Спасибо. эту тогда. хорошо. Мы очень Ну, благодарны. а Владу? А Владу? А Владу я тогда дам. Я даже себе вот, себе ничего не оставляю, на, бери, Влад. А тебе этот стикерок. И вот так. А ты только выехал, да? То есть сегодня вынос спасал Сандру. О, а ты новенький вынос заказал себе? 48. Новый? Не, Не? ну я там Ну нашел? с Нашел? Бифтойса тоже там отправили ж мне. А. Э, Ну нашел, да, где-то Да. бэушный, ну хороший, да? Ну, он почти новый был. А почем ты его взял? 700. Ну, сейчас они стоят там 1200, 940 где-то так. Угу. Короче, давайте, пацаны, я сейчас доснимаю в скейт-парке, я покажу, что еще. А то я эту половину показал. Типа, я хочу показать, что у нас еще там творится. Просто я у рабочих спрашиваю, типа, когда примерно будет доделано. Говорят, в первых числах августа, ну, я думаю, не, это где-то под конец лета, мне кажется, уже точно доделают. Потому что тут, блин, работы немерено, короче. Тем более, в прошлый раз я залез на квотер. Вы видели, что там сверху у стола? Помните, стол проваливался, там где квотер? Короче, внизу вот такая вот тень посередине, она держит эту основу, она просто прогнила и отпала. А мы катались, прыгали, и я даже не думал, что там просто пустота под низом, и там просто все провалено. Как вам мини-рампа? О там вообще обалденно, да, с той стороны? А вот тут кусочки, ну, Вкусно. пахнет вкусно. Да. Короче, я сейчас к вам приду, я пока еще пройдусь, покажу скейт-парк вам, народ. А, мой байк. Ойл-сликовый. Капец, тут одна фанера валяется, тут вторая. Еще вот нам трансфер будут переделывать. Он, друзья, он весь шатается. Смотрите, вот здесь вот все тоже материалы отработанные уже. И тоже рабочие говорят, то, что начинают менять что-то одно, хотят починить одно, а потом уже начинают разбирать, а там просто тупо вот все прогнило, провалилось. Друзья, мне даже стрёмно сюда залазить, я так по краешку иду, короче, потому что, честное слово, очень стрёмно. Смотрите, я даже подумать не мог, то, что у нас вот такая вот, как это сказать, со скейт-парком и вправду. Смотрите, видите, мы вот сюда вылетали, мы не видели то, что у нас прям так вот все провалено, а там просто 2-3 бруса, еще один просто отпал, а там все реально прям вообще кирдык, короче, ему. Так, интересно, я пройду, не пройду тут? Пройду, не пройду, не, я лучше не буду туда наступать. Реально просто пипец, смотрите. Ну ничего, будем надеяться, то, что скоро его починят. Будем тут катосить, как и раньше. Сейчас просто у рабочих очень много работы с этим парком. Блин. Ну будем надеяться, то, что до конца лета его уже починят и все с ним будет хорошо. Потому что он у нас прям конкретно развалился. Смотрите. И все фигуры, они вот так, смотрите, наступаем, и оно все просто вот так пляшет, типа. В общем, народ, вот такая вот ситуация у нас со скейт-парком. Я вам все показал, я все вам рассказал. Так что будем ждать, пока его полностью починят. В принципе, никаких замечаний нет к этому, потому что, друзья, это не то, что это не мы влаживаемся в этот скейт-парк, не мы спонсоры. Типа, спасибо на том, что его хотя бы вот так вот починили. Потому что внизу все было прогнившее, ну, представьте.
допустим, выделили один бюджет, люди все раскрутили, смотрят, а там просто везде гниль сплошная. Типа, и понятно, что нужно как-то умудриться взять, все собрать из хороших материалов, и чтобы мы еще могли тут кататься, и чтобы оно ничего там не отпало. Вот так. Ну, думаю, народ, думаю, сойдет. Все будет как надо, он быстро не развалится. Погнали на Раковацию, там вылет 6 ступеней. Малой говорит, погнали на Раковаты, там вылет у ступеньки, а я без защиты. Я вообще, кстати, отдыхаю сегодня, потому что после того, как вы набиваете тату, вам нужно отдыхать еще дня 2-3, чтобы не сильно потеть. Кстати, смотрите, вот старый наш материал, и то, тут он еще нормальный. Смотрите, а вот здесь вот просто все прогнило, и понимаете, в каком состоянии был у нас скейт-парк. Вот, все, выезжаю уже. Вот. Так, открывайте. Или он тут открыт? Все, спасибо. Обзор провел, все рассказал, все заснял. Опыт репортажа. Да, есть такое немножко.